Артур, роды у нас случились. Уже все, мы порадовались. Нам предстоит первая ночь в роддоме. Жены, как вы считаете, вот ваша роль в этой ситуации? Где вы будете? На диванчике. Там, На диванчике. Рядышком. А что вы будете делать? Ну, не знаю, носить его к ней, если покормить нужно, уносить. Звать медсестру, принести вот. воды, прилечь рядом, если нужно, почитать, поговорить просто, успокоить. Вы сказали все, что должен делать папа э, в послеродовом периоде. С И не только в первый день послерода. Надо Потому сделать вот что так. Да, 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 очень хорошо. То есть роль папы с совершившимися родами не оканчивается. Вот как раз начинается она с другой стороны разворачиваться, потому что в послеродовом периоде женщина должна привыкнуть к новому статусу, она мама, у нее начинается лактация, ей нужно помочь с этим справиться, ей самое важное нужно давать время высыпаться, потому что вот эта хроническая усталость, которая же, которую женщина накрывают родов, она в иных случаях может влиять на количество молока которое у него будет поэтому э, всегда нужно выделить время которое вы возьмете на себя чтобы ваша жена могла отдохнуть очень многие пары практикуют вот разделение э, вставания к ребенку ночью там по часам допустим там до трех часов ночи ты подымаешься а после трех часов ночи я поднимаюсь. то есть папа должен уметь поменять подгузник дать э, ребенку там э, какую-то бутылочку если это предусмотрено вашим режимом вскармливания и всячески помогать маме и э, э, не всегда даже если она говорит да нет я справлюсь все все окей активно выявлять зоны где вы будете полезным mm -hmm. это очень важно но ну, и опять-таки не забывать говорить о том какая она красивая как вы ее любите какое счастье она вам подарила Давайте перейдем к такому вопросу, как возобновление сексуальных отношений после родов. Давайте. Когда же все-таки можно начинать этот э, прекрасный процесс? Если роды у жены прошли хорошо, не возникло никаких осложнений, доктор рекомендует прийти на послеродовый визит на 6-8 неделе после родов и после осмотра. Два 6-8 недель, полтора-два месяца. Да. Ну, в этот период после родов проходят некие физиологические изменения в жизни женщины. То есть После родов ее матка и ее половые органы должны вернуться к норме. После родовый визит, который мы рекомендуем нанести на 6-8 недели, собственно, доктор, осмотрев женщину, может уже сказать, у вас все окей, можно возобновлять занятия сексом. Но это физиология, есть же еще эмоциональная составляющая у женщины после вот родов. И... Но доктор, доктор говорит о физиологии. Угу. То есть доктор, осмотрев родовые пути, вернее уже половые пути, женщины, он может сказать, вы готовы. А вот насколько психологически женщина готова, это уже задача пары решать. Потому что есть женщины, которые очень долго не могут вернуться к этому процессу. Что-то вот мешает ей, какой-то страх она внутренне не может преодолеть. И тут важна роль мужа, чтобы он своими действиями, своей нежностью и лаской как-то вот жену к этому делу стимулировал. Может быть, она банально не высыпается, ей хочет Просто, когда она видит кровать, ей хочется только одного спать и ничего другого. То есть, это действительно вопросы очень индивидуальные. Ну и все же, если случилось так, что мы благополучно вернулись в мир секса после родов, мы не забываем о том, что нам нужна контрацепция. Как правило, люди, которые только недавно родили ребенка, но немало рассчитывают, что они там через три месяца захотят иметь еще одну беременность и рожать еще одного ребенка. С одной стороны, это не есть физиологично, маме нужно отдохнуть, а с другой стороны, от незапланированных беременностей никто не застрахован, даже если женщина кормит грудью, даже если у нее не возобновились менструации. Бывает, то есть там, даже и, так бывает, да? бывает и так, даже да. Поэтому в послеродовом периоде э, мы рекомендуем э, то, что можно рекомендовать всем, это барьерная контрацепция, презервативы пресловутые. Ну а если уже хочется каких-то более индивидуальных рекомендаций, все это решается на визите у доктора. Понятно. E